Несмотря ни на что премьер-министр Украины сохраняет оптимизм, сегодня своим оптимизмом она на селекторном совещании делилась с руководителями территорий. Бюджет страны за январь-февраль выполнен, бюджетники получают заработную плату в полном объеме, да и с пенсиями проблем не должно быть, утверждает Юлия Тимошенко. Вже і в лютому місяці, коли ми бачимо, що кризові явища все більше і більше впливають на Україну, доходи пенсійного фонду також перевиконані. Яка цифра? 116%. Це теж цифра дуже значна, і це говорить про те, що у нас не мусить бути ніяких сумнівів, що до кінця року пенсії будуть виплачуватися вчасно. Однако поводов для беспокойства все же хватает, не скрывает глава Кабмина. Так, долг предприятий Украины перед своими работниками с начала года вырос на 10%. Свои долги нарастили 19 областей. И только 8 регионов страны смогли сократить задолженность. Среди них и Запорожская область. Сегодня запорожские предприятия должны своим работникам 44 миллиона гривен. 75% этого долга за государственными предприятиями. Именно с ними надо работать наиболее плотно, говорят и в Кабмине, и месте. Государство является самым неэффективным, самым э, плохим и собственником, и менеджером. Это относится в полной мере к нашим предприятиям. Если мы э, не загрузим наше оборонное предприятие госзаказами, или же тогда надо дать им возможность идти в свободное плавание. Возврат НДС в первую очередь для предприятий-должников, госзаказы для госпредприятий. Эти меры предлагают для сокращения долгов по зарплате Кабмин. В свою очередь от регионов премьер-министр ждет предложение по решению проблем предприятий, собственников которых выступает государство. На отработку этих предложений обладминистрациям дана неделя.